Сергей Васильевич Шевченко, главный тренер команды Таврия Симферополь. Сергей Васильевич, прокомментируйте прошедшую игру. Таврия сегодня уступила с минимальным счетом 0-1 Херсонскому Кристаллу. Да мы сейчас на счет не смотрим совершенно. Вы знаете, когда мы собрались 25 февраля и просто набор сделали. Семь человек осталось в команде. Ну это как не оправдание, это как реальности. Вот. И буквально вот этот турнир хорошо, что мы как просматриваем и контрольные игры, потому что у нас не было времени даже это самое провести контрольных игр. А сейчас хоть какая-то картинка вырисовывается. А, от кристалл, кристалл. Мы до этого смотрели, что очень сильная команда. Вот. Подбор игроков. Ну, мы пока... Если вернуться 2-3 месяца назад, когда мы противостояли здесь в Херсоне, вот, одна картинка была, и сейчас, конечно, совершенно другая. А в, каком, в какой стадии становления? Чистый, чистый набор был. Хотя бы сейчас пару футболистов где-то появилось. Таких более, более опытных. Ну, будем будем стараться, будем искать. А, в первом тайме а... Кристалл, по моему мнению, имел больше моментов, лучше владел, играл первым номером. А во втором тайме ваша команда, особенно в концовке матча, имела ряд стопроцентных моментов, по моему мнению, момента 3, но не смогла реализовать. Почему это или отсутствие классного форварда, или реализация плохая? значит, ну, вот как раз этот момент, этот момент, да, вот, допустим, игра, игра уже все равно уровень, это кубок, кубок, значит, это, и мы подстраивались под тактику буквально, ну, сколько там у нас, сутки было поставили, ну, мы чтобы не дать возможность в первый момент сыграть противнику. Вот. А сами, сами мы же ничего не развили, потому что вот как раз нету опытных таких футболистов, как были, как группа футболистов, которые там запросто могут развить эту позиционную атаку. И, ну, во втором тайме, наверное, это самый чуть мандраж прошел, и хоть что-то надо начало получаться. А так это, это такие игры, это, знаете, как вот говорят, ты можешь стих учить, рассказывать перед зеркалом, а выйдешь там на сцену, и ты имя свое можешь забыть, когда откроется. Поэтому, поэтому ну, ну, только опытные надо. Звонят, там, говорят, а вот молодежь, молодежь, молодежь. Ну что с молодежью сделаешь? Ну, на тренировках будут слушаться, а, а игры. Поэтому сейчас первостепенная задача вот, за это. Время все-таки есть, но маловато. Нам какой-то стержень надо найти, как, как вы спрашиваете, и в нападении, потому что забить мы не можем. У нас нету такого забивного. Тот же Никита, который играет впереди Жуков, он ну, активный, ну, даже в том чемпионате, он же голами Галиадором не отличался. Поэтому ну, работы куча, куча работы. Таврия на Кубке Крыма 2019 года провела три игры. Сегодня проиграла Херсонскому кристаллу 0-1. 1-0 выиграли у дружбы Новониколаевка. И 1-2 проиграли Тавры и Новотроиц. Как отметите выступление команды на Кубке Крыма? Так как? Положительно можно оценить, если только Куба Крыма завоевать. Конечно, отрицательно. Вот. А момент, если взять по играм, по играм значит. Первая игра, она вообще ну, никакая была. Потому что сразу с корабля на балл, и, и вот один-два счет проиграли. Значит, вторая игра вроде бы как у них поднялся, может, за счет этой игры. Чуть мы перестроились э, именно и тактически и по позициям. Вот. Вторая игра вроде бы как показатель какой-то был. То, что мы требуем, допустим, нашу философию футбола. А эта игра с кристаллом, как бы третий тур. Но, понимаете, по ним, по ним видно, что они просто разобраны. Вот это сейчас будет время, которое время. Сейчас посмотрим, сколько дадим выходных и зациклим их в двухразовом режиме, потому что ну, функционально надо поднять это однозначно. Ну, по моему мнению, ваша команда э... В течение трех игр на Кубке Крыма 2019 года набирала и с каждой игрой показывала все лучше и лучше игру. До старта чемпионата второй лиги группы Б, который будет 6 апреля, ваша команда будет проводить матч на выезде в Одессе против местный Реалфарм. Планируете ли еще усиление по позициям команды? Если да, то какие позиции и кто это будет по именам? Ну, по именам я не могу сказать вот, потому что сейчас такой период э, времени что э, как бы футболисты они уже по командам разобраны поэтому надо будет ну как-то поработать Ну, явно явно надо это в каждую, это в каждую позицию надо потому что ни запаса нету такого чтобы усилили вот. ну, ну, я же говорю надо просто в экстренном порядке это все делать, и плюс еще, опять же, хоть какую-то чтобы... сыгранность, очень важна сыгранность. А сыгр... какая она может быть, сыгранность, если 12 человек пришли, ушли основные, которые определяли стиль команды, а набрать сразу, ну, ну стараемся, форсируем, но ну, пока мне тяжело. Эпизодично что-то, да, но а так пока мне тяжело. Уже проводится третий традиционный всеукраинский турнир. Кубок Крыма в первом турнире в 2017 году ваша команда заняла второе место, в 2018 году третье место, сейчас ваша команда разделила пятое-шестое место. Да. Что скажете за по этому турниру, по организации и растет ли уровень этого турнира? Честно, турнир очень-очень интересный. Вот. Участвовать как раз в такое время на хорошем поле. Организация, ну, все года великолепная организация. Все все, все есть, все есть. Вот, так что, а тоже, а как по нам, так опять я ж не буду возвращаться. Или мы сейчас вернемся, я же говорю, 3-4, ну, полгода назад. Наша команда, которая полтора года сыгрывалась, и ну, и сейчас, ну, это... Как говорят, в Одессе, две большие разницы. Что ждете от весенней части чемпионата во второй лиге? Какие ваши, ваша команда будет ставить задачи и цели в, турни... в профессиональном турнире ПФЛ? Ну какие? Ну, если ставить задачи, задачи надо только самые высокие ставить задачи. А сейчас, я думаю, задача доиграть, дотянуть. Вот, может, у нас как-то финансовая состоятельность это самое, изменится. Тогда о чем-то можно говорить. А сейчас, ну, пока я себя не вижу, о чем говорить, о каких-то задачах или, или чего. Задачи должны быть одни. А что, не дай бог, что задача не вылететь. Задача нужно первое место, и чтобы играть в первой лиге. И дальше. Еще как это было, когда озвучено. Три года назад, когда создавалась Крымская федерация футбола на Украине, когда команда вот, Саматоры, вторая лига, первая лига, высшая лига. Вот я этого хочу. Ваша команда сейчас находится на шестом месте второй лиги. Будем, я думаю, посмотреть в правде глаза, команда уже не выйдет в первую лигу и не вылетит с профессионального уровня. Поэтому вы доигрываете и хотелось бы сегодня ваша команда завершила свое выступление на Кубке Крыма 2019 года. Поблагодарим вас за участие и подготовиться к весенней части чемпионата во второй лиге. Вам желаем, может быть, подобрать каких-то игроков, усилиться и достойно выступить в весенней части, и чтобы ваши игроки обходились без травм. Спасибо большое за теплые слова.